такую поговорку русскую, народную, слово «не воробей вылетит, не поймаешь», у нас перефразировали. Это еще на радио. А у нас на слове поймают так, что вылетишь, как воробей. Моя Москва любимая. И любимое то место, где я родилась. Родилась я в селе Алексеевском. Это там, где сейчас стоит ракета около метро ВДНХ. И в этом же районе недалеко и именно ВДНХ, выставка, и Останкино недалеко, и храм святого Алексея. Замечательный район. Вот это для меня начало Москвы. А так вот, моя Москва, она для меня началась еще в 9 лет. И началась с микрофоном. Вот с этим. Сейчас он на мне маленький. А тогда, в 9-летнем возрасте, и тоже в ноябре месяце, я потом скажу, почему я сказала именно тоже в ноябре, был такой большой микрофон с набалдашником. И на Красной площади перед мавзолеем я читала клятву пионеров. Начался ваш роман с микрофоном. Да, который длится, в общем, и по сей день, и по сии годы, так как я и преподаю еще, благо меня еще не забывают и приглашают на передачи и к Малахову, и к Закашанскому. Мы были невероятными романтиками. Мы ходили пешком из села Алексеевского на Красную площадь. Нас было 3 подруги, Лера, моя сестра, я и Тамарка. И мы ходили, пели песни. Тогда очень спокойно было, никакой криминогенной обстановки. Можно было до 12, до часа ночи ходить по Москве, гулять, песни петь, и никто тебе не запрещал этого. Пели песни очень хорошие, военные, песни военных лет. И «Огонек», и да, вообще потом уже и Зыкинские пели песни. И песни-то были такие мелодические, которые можно было петь и не только шагая по Москве, но и сидя за столом, сидя в компании у костра. Моей старшей сестре, которая на 2 года была старше меня, мама шила ночью из-под одеяльника. Потому что, когда она сказала, Лерк, пойдешь ты на выпускной, не в белом платье, а вот то, которое мы недавно тебе купили, месяц назад. И Лера так расстроилась, моя старшая сестра.
И мама есть мама. Она села, распорола пододеяльник и сшила белое платье. И у Лерки, конечно, сразу и настроение поднялось, и все. Это был 56-й год, 55-й, вот так. А когда я уже заканчивала, все-таки 2 года, 2,5 это прошло, мне уже купили платье. Так что здесь было уже как белое платье, такие банты белые, было все прекрасно, и вручение аттестатов. И потом уже мы все пешком шли на Красную площадь. С Красной площади мы опять пешком шли на смотровую площадку на Ленинских горах. И вся Москва была у нас прямо как на ладони. И потом уже с Ленинских гор тоже пешком мы шли опять в школу. А школа, она у меня находилась недалеко от Останкина. Я просто жила и сейчас продолжаю жить в районе Останкина на улице Академика Королева. Когда я пришла на конкурс, о котором услышала моя сестра, и говорит: Дин, объявлен конкурс на всесоюзное радио, а я училась как раз на 3-м курсе института. Иди, говорит, попробуй, мало ли что. Все дело в том, что я, работая на заводе, работала и по общественной линии диктором на заводе. Наш завод входил в 400 гигантов заводов Советского Союза. Это очень авторитетно было. И с нами семинары проводили Ольга Сергеевна Высоцкая, Валентина Сергеевна Соловьева, Владимир Борисович Герцог, всего один раз Юрий Борисович Левитан. И когда я пришла на первый тур, открываю дверь, чтобы войти в комнату, где сидит приемная комиссия, и вот чуть дальше, на шага 2, как вас, я вижу Юрия Борисовича Левитана, Ольгу Сергеевну Высоцкую, Герцога, и у меня язык та-да-да-дам ушел. И я так остановилась в дверях и говорю: здравствуйте. И слышу такой громовой голос, как потом оказалось, художественного руководителя дикторского отдела Соколова: девушка, вы вообще понимаете, куда вы пришли? Это радио, это голос должен быть, а не молодость. Она проходит и не возвращается. Думать надо. Я так вся подсобралась. Добрый вечер, дорогие товарищи. Меня звать Дина Морозова. Я подготовила к нашей встрече и прозу, и стихотворение, и басню. С чего начать? Они после моего приветствия «Добрый вечер», они тоже вот так, и даже поменяли позу на стульях. До того это было неожиданно. Ты такая, ты. Здравствуйте, добрый вечер. И Ольга Сергеевна Высоцкая, когда я прочитала стихотворение, говорит: деточка, иди сюда. Посадила меня рядом с собой и говорит: вот эту заметку, перед ней лежала газета, прочитай. И они мне сказали: на второй тур вы прошли, но у нас к вам настоятельная просьба что-то подготовить
более легкая и с юмором. Я говорю, хорошо. На Чернобыльской атомной электростанции произошла авария. Поврежден один из атомных реакторов. Принимаются меры по ликвидации последствий аварии. Пострадавшим оказывается помощь. Создана правительственная комиссия. Уважаемые товарищи, сейчас вы увидите документальный фильм о Вере Игнатьевне Мухиной, гениальном скульпторе нашего века. Как было нам тяжело, это совершенно точно, потому что нам давали текст, и этот текст вот ни влево, ни вправо, никуда. И у нас даже такую поговорку русскую, народную, слово «не воробей вылетит, не поймаешь», у нас перефразировали, это еще на радио. А у нас на слове поймают так, что вылетишь, как воробей. И это действительно было так. У нас Слава Кузнецов однажды расшифровал ЧССР как Чехословацкая Советская Социалистическая Республика. Это было в 7 часов 35 минут утра. И где в объявлениях только на Москву. Через 10 минут звонок из посольства ЧССР. На каком основании вы приписываете чуждый нам строй? А в 8 утра Слава уже был в первом отделе радиокомитета. И ему сказали, вас спасло только то, что вы диктор-практикант. Если бы вы были диктором, мы бы вас уволили по 58 статье, и вы бы уже никуда не устроились по идеологической работе. Нет, тогда это было совершенно точно. Не позавидуешь. А сейчас намного свободнее, привольнее. И то, что есть суфлер, я не стесняюсь этого говорю, потому что я не люблю, когда зрители дурачат. Я люблю зрителя. Так же, как и радиослушателя я очень любила, потому что я 10 лет проработала на радио, прежде чем перевели меня на телевидение. И я помню, я еще с Юрием Борисовичем Левитаном выходила в эфир, как Дина Морозова, по своей девичьей фамилии. Великая Отечественная война, которую вел советский народ против немецко-фашистских захватчиков, победоносно завершена. Германия полностью разгромлена. Прекрасный был человеком. И он так дивно давал взаймы. Ему все наши дикторы, особливо молодые люди, были должны. И он так всегда: пожалуйста, пожалуйста, обращайтесь. Диктор, конечно, был от Бога, с голосом прекрасным, с дивным, но скромно, нескромно буду говорить так, как оно было. Когда только я появилась, пошли письма.
в эфире появился женский голос, который объявляет время так, как будто начнется война. А почему? Потому что нам, практикантам, доверяли только объявлять время. А это только, надо было сказать, московское время такое-то. Мало. Поэтому мы, конечно, себе чуть-чуть позволяли. И я, в частности, естественно, исключения не составляла. Я входила в студию, включала микрофон и говорила: говорит Москва. Московское время 17 часов. Ну, конечно, и драматизм, и минор, и все. Со мной действительно очень много работали для того, чтобы меня отвести вот от этого драматизма. Ну и среди дикторов уже пошло. Ну, появилась тоже в юбке от советского информбюро, тоже Левитан в юбке. Нету, к сожалению, нету. И даже вот я, преподавая, разговаривая со студентами, я поражаюсь, что у них вот этой ноточки нету. И когда мы их готовим журналистами, корреспондентами, я им говорю: ну вы какие-нибудь вот эти даже в блиц вопросах вы задавайте какие-то очень точные вопросы, но чтобы они раскрывали человека с совершенно разных сторон. И чтобы выявляли его индивидуальность, того человека, у которого вы берете интервью, вы должны его раскрыть совершенно с тех позиций, которые даже он и как бы в себе и не подразумевал, потому что они где-то всегда сокрыты, их никто не затрагивает. Но если это затронули, то чтобы это было очень интересно. Больше нет. И зовет олимпийский огонь золотой. Будет земля счастливой и молодой. Нужно сделать все, чтобы опять олимпийский огонь не погас. Солнце стартует в небе, как первый раз. Верит в победу самых достойных. Флаг олимпийский станет свидетелем честного спора. Флаг олимпийский. Сейчас он над нами крылья расправит. Флаг олимпийский. Сейчас он в небе московском воспрянет. Флаг олимпийский. Мы с Женей Сусловым как раз и открытие, и закрытие, и я всю культурную программу вела. Но я еще помню все вот эти репетиции. Жара невероятная, и девчонки многие падали в обморок. Они просто были на солнцепёке в этих колясках без навесов, и они так быркались. Это раз. И поэтому репетиции переносили на вечернее и даже на ночное время. И над тобой совершенно вызвездившееся небо, и вот совершенно пустой стадион белый. И
только все действующие лица идут живьем. Это так грандиозно было, невероятно. И вот открытие. И идет протокол. На дорожку стадиона ступает делегация такая-то. И мы через голос Жени Суслова и мой представляли, сколько же их было-то. Ой, много, я сейчас даже и не помню. За сотню, 112, 113, это совершенно точно. И вот идут микрофоны включенные, перед нами мониторы, и перед Женей монитор, и передо мной монитор. И идет табличка, у нас текст, и вдруг мой текст, вдруг Женя меня трогает за руку, я на него глаза, он мне показывает на монитор и вниз, мне на текст. У меня в тексте одна республика, а ступает на стадион другая. И я, конечно, сразу ищу ту республику, под каким номером у меня, и читаю. Партнерство, вот это плечо партнера надежное, это совершенно точно. Дорогого. Я ему очень благодарна, он у меня был первый и в программе «Время». У меня была мечта сыграть Анну Каренину. В театре, в художественной самодеятельности, где угодно, но сыграть. И вдруг звонок домой мне. И говорит не кто-нибудь, а обожаемая мною Майя Михайловна Плесецкая. И говорит: Диночка, мы с Родионом Константиновичем очень хотели бы вас попросить прочитать монолог заключительный Анны Карениной, когда она бросается под поезд, на музыку, которую написал Родион для меня, для балета. 3 премьеры было под оркестр, под наш лучший оркестр Московской государственной филармонии с 3 разными дирижерами: Кирилл Кондрашин, Мравинский и Геннадий Рождественский. И первая репетиция у меня была с Геннадием Рождественским. И я говорю так, скажите мне, пожалуйста, а я пойму, когда мне надо вступать? Он говорит: деточка, конечно, я вам покажу. И я выходила на репетиции тоже, естественно, с ними вместе, с оркестрантами, сидела тоже в черном платье с белым воротничком. И я наживала. Это 52 минуты звучит музыкальное произведение. И только 2,5, это значит 120, секунд 140 звучал мой текст. И я сидела, наживала. И на репетиции мне Геннадий делает так. И я уже слышу так по музыке. Поезд, он приближается. У меня вот такое состояние. И вдруг он делает такой жест.
и физиономия, и все такое доброжелательное, невероятно. Так. И у меня, 40% вот этого снимается. Я, конечно, встала, сказала, и потом я к нему подошла и говорю: спасибо, я все поняла, но у меня огромная к вам просьба сделать один жест. Такой, он говорит: понял. Вот такое взаимопонимание. Конечно, сейчас я вспомнила Бореньку. Он был самым моим строгим критиком. Так сказать, он делился своими мыслями. Тамара Федоровна Макарова и Сергей Аполлинарич Герасимов, который, так сказать, его считал прекрасным актером, дивным режиссером. И вот сейчас я хотела перейти и к Петровке 38, и Огарева 6. У него с Юлианом Семеновым очень крепкий был союз-то, потому что его первая картина, вы, наверное, тоже о ней слышали, потому что там ведь первое появление Штирлица, Исаева. И вот после картины «Пароль не нужен» появилась Петровка 38 Юлиана Семенова и Огарева 6. Он очень любил работать ночью, потому что у нас была коммуналка, и соседи были, правда, очень прекрасные люди. И они ничего не были против, что он всю ночь сидел на кухне и работал. Я приходила иногда, тоже ему, иногда мешала, иногда, да, Динусь, вот здесь то-то, то-то, то-то. И тоже делился вариантами. Ой, для меня Абхазия значит очень много. Я впервые в Абхазии побывала как раз после Олимпиады в 1982 году. И побывала на Новый год. И это такой благодатный край, райский уголок. Потому что я была здесь просто-напросто, не в летнем платье, но в осеннем платье, в эфирном даже. В том платье я даже читала и программу «Время». Но я скажу, что жители на меня смотрели вот такими глазами. А я шла по набережной, и мне было так уютно, мне было комфортно. И мы поздравляли друг друга с Новым годом. Желаю только счастья, здоровья, любви, долгих лет жизни и всего самого прекрасного в жизни.